целесообразно сделать группы и отнестись к выступлениям проектировщиков. Это группа политиков, аналитиков, средств массовой информации, бизнеса, ну и правовая. Докладчикам дали возможность самим определяться содержание своего доклада. Мы ожидаем группу которая расскажет о проекте нового аналитического информационного агентства, которое уже действует на Майдане, имеет назву Ишнаварка. В этой группе находится экран из сцена Майдана с 12 часов ночи до 6 часов утра. Они получили какой-то опыт организации этих действий и хотят с ними поделиться и найти пути воспроизводства. Есть два выпускника, которые участвуют в Майдане в разных формах, и они ознакомят вас с этими формами.